І власне і про це поговоримо із політичним консультантом Миколою Волговим. Він з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку, Дар'я. От як вплине ситуація із замахом на Віктора Шокіна на процес його звільнення, який триває і в парламенті збирають підписи, і громадськість його підтримує, і депутати вже більше 120, здається підписів. Зібрали чи уповільнить це Ні, е, я... його? нет вы понимаете вопрос назрел назревал и называется назрел а то что как бы вот такая не совсем однозначная вещь с ним приключилась которая вот знаете уже становится это более делает фигуру генпрокурора еще более комичной да вот не зря мы посмотрели как волонтеры попытались это все воссоздать как бы так в деталях этот процесс. Поэтому то, что уже стоит на повестке дня вопрос, и скажем, ну какая-то это такая попытка э, как бы, то ли доказать его действительно важность, нужность, влиятельность, либо разжаловать всех его как бы политических недругов, но ну это довольно такая неудачная и даже более того смешная попытка. А, вот... Чи пов'язано це на вашу думку із затриманням Корбана? І власне прокоментуйте це затримання в межах вже нового кримінального провадження? Це свідчення того, що нагорі не домовилися, чи навпаки свідчення ефективності правоохоронної системи, яка знаходить нові і нові епізоди, за якими варто звинуватити? властная Геннадия знать, Корбана? Если, если смотреть по СМИ, входящим в пул как бы группы «Приват», то у нас, по-моему, уже все связано с делом Корбана. Вот. На самом деле мы видим, что сейчас, вот уже после местных выборов, когда стала понятна диспозиция основных политических игроков, когда, скажем, вот новые... И олигархические группировки вот, ну, как бы провели разведку боем, попробовали свои силы. Мы сейчас понимаем, что все идет к тому, что, э, вот, говорят, уже весной будут досрочные парламентские выборы. Поэтому вот то, что сейчас происходит, это скорее, скажем, тот дебют, который разыгрывает Банковая. Она решила сыграть белыми, сделать первый э, шаг. Но ну, то, что, э, скажем, вот, в угоду вернее, как бы, одна из самых главных претензий к власти у нас какая? Вот, борьба с коррупцией, борьба с олигархами, ну, я думаю, что просто тут называется э, Геннадию Корбану скорее не повезло, но вот что выбор пал э, на него. Ну, хотя, с другой стороны, опять же, я думаю, что это связано с тем, что Укроп был одним из самых таких резких, ну, вообще политическая группа Укроп была одним из самых резких таких критиков власти, наиболее непримиримых. И, но с другой стороны, вот тот результат, который они показали на местных выборах, продемонстрировал то, что, скажем, их вот, политический базис электоральная поддержка не так велика, допустим, как у ну, тех же групп связанных с оппозиционным блоком и поэтому любая атака на эту структуру не будет воспринята не получит вот именно в обществе такого резонанса который приведет к каким-то уличным акциям протеста там какой-то там третий 5 10 25 майдан там или еще что-то то есть мы видим что в основном, как бы, такая контреграть ведется по линии подконтрольных групп и приват средств массовой информации и они формируют вот такую вот повестку дня. А попытки устроить уличные акции, вот мы видели прекрасно, ну постольку поскольку называется Майдан не собрался. Якщо ви прогнозуєте, що переобрання парламенту такі парламентські вибори поза чергою можуть статися, то чому тоді владі не зробити би крок, який в принципі суспільство дуже чекає, і було б більш логічно, якби, наприклад, Генеральна прокуратура затримувала інших олігархів, якби вибір пав на тих, хто підтримував сепаратистів, а не навпаки свого часу захищав Україну і для того, щоб от, ми такую ситуацию, понимаете, нужно отмотать, э, как бы вот этот, э, часы нам нужно отмотать на сразу постмайданный период. Если бы во власть не пришли люди, которые были так или иначе инкорпорированы вот в ту систему, против которой вышли люди, тогда вот э, ваш вопрос бы, наверное, ну, и не стоял бы сейчас. Но так как мы имеем сейчас такую какую-то э, структуру власти, в первую очередь, ну, как бы персональный состав, который во многом э, достался нам и с тех времен, да, пусть они оказались там ну, вот, в тот момент по другую сторону баррикад, то как бы ну, вопрос такой, знаете, э, риторический скорее, потому что у нас за вот, э, долгие годы уже такие независимости сформировал. Свантувався такой, скажемо, політичний клас, да і трудно от, його розділити на тих і на этих, на бувших. ну они во многом там що вже у нас дінастічні браки позаключались, і вони, там в родственных отношениях. Поэтому ну маємо те, що маємо пока. Все ж таки, стосовно парламентських перевиборів, які ви прогнозуєте, коли ви вважаєте, це може статися і кому це вигідно передусім? Ну говорится, мои источники говорят о весне 2016, а скорее март. А выгодно это будет, ну, достаточно посмотреть просто на результаты местных выборов, кому это будет выгодно. Мы понимаем, что это будет выгодно также, во-первых, и, э, скажем, про президентской силе. Почему? Потому что, ну, как бы там ни было, но рейтинг медленно, но неуклонно все-таки сдувается, если мы будем сравнивать там с ситуацией того же 2000, ну вот, когда 2014 года выборов президентских, парламент. Так а для чего тогда эти про выборы же фракция станет меньше. А потому что дальше будет хуже. Потому что, скорее всего, мы понимаем, что парламент ждет конституционный кризис, потому что нужно будет голосовать за изменение конституции, но вряд ли будет набрано 300 голосов. Понимаете, и мы сейчас уже видим по тому, как вот по первой неделе работы парламента, да, что основные политические игроки уже взяли, ну как бы выбрали курс дестабилизации работы, дискредитации этого созыва, то есть показать его как недееспособный во многом. Начинаются такие вот громкие политические заявления. То есть мы видим, что они уже вошли в ситуацию избирательной кампании, и вот парламентские сессии будут использоваться уже как такая агитационная площадка. Поэтому это выгодно всем ключевым игрокам, которые получили более-менее обнятные результаты на местных выборах, и за исключением Народного фронта. По известным вам причинам он даже не участвовал в местных выборах. То есть, как бы, вот, удалить из парламента, вот это уже, как бы, скажем так, и народное тело, и попытаться расширить э, свой состав своих фракций за счет, ну, как бы, таких восходящих электоральных трендов. То есть вы прогнозируете развал коалиции уже на початку наступного года и ну, у правительство? Ну, де-факто, она может, ну, или даже де юра она может быть и не развалится, да, но де-факто мы понимаем, что она уже так, если уже не развалилась, то от нее постепенно отваливаются куски и былого единства там, уже не будет. вот. И такой вот парламент, который, скажем, не, и не слишком удобный для банковой, и когда другие парламентские лидеры будут понимать, что их потенциал намного больше, он никому не нужен, поэтому может быть такой вот... А если она будет формальная причина для распуска парламента, какой его она будет, на вашу думку, в березне следующего года? Ну, причину можно придумать. Ну, опять же, вот мы недаром говорили с вами про коалицию. Она может вот здесь вот уже как бы развалиться, не, не, не оформиться, и не, ну да и конституционный кризис. То есть здесь как бы вопрос уже к юристам, скорее всего, с Печерских холмов. У нас же, ж, знаете, ну, если нужно, то могут найти различные обоснования и подвести все. І тоді останнє питання од з огляду на такі прогнози, якою тоді буде робота парламенту до кінця року? Ми знаємо, що необхідно ухвалити низку важливих законопроєктів і для лібералізації візового режиму, і для того, аби ми нас продовжували кредитувати світові фінансові організації. Тобто, чи це все буде зупинено і пригальмовано? Все будет подчинено логике предстоящей избирательной кампании. Если принятое решение можно будет использовать потом в избирательной кампании, условно говоря, мы сдобыли, да? вот, то эти решения будут приниматься. И сейчас мы еще можем увидеть тот тренд, потому что мы, парламент будет засасывать в воронку популизма. То есть больше, шире, для всех. Вот, э, то есть как бы вот такая вот будет логика. Если любое решение, ну мы поймем, что уже непопулярных решений, скорее всего, парламент принимать не будет, никто за, для, на себя не захочет брать такую ответственность в преддверии выборов предстоящих, поэтому вот такая вот у нас будет работа парламента. Больше популизма, э, больше, скажем, пиара, э, меньше конструктива. Вот і якби ви виход на фінішною прямую на досвідні парламентські вибори. Зрозуміло, дякуємо вам за це включення. Микола Волгов, політичний консультант, із на жаль, невтішними прогнозами, був в нашому ефірі.